Even the title itself is so ironic that it's heaven or Paraiso. Даже само название фильма иронично, рай, Paraiso на языке оригинала. Because my message is, whenever there's so many, like in the Philippines, there's so many typhoons from A, B, C, D up to Z. И там так много тайфунов, что эти люди уже научились с этим справляться, и они очень позитивны. Это была моя идея. И в конце все-таки появляется цвет, и это передает то, что я хотела показать, что все-таки надежда есть.